Вот, гуляем по лесу, нашли вот такие сооружения для лазертака, как я догадываюсь. Данилка залез наверх уже. Я залез по лесу. Все сделано жиденько, конечно, но прикольно. Из поддонов. Но многочисленные заборчики. Ладно, идем дальше. Всем привет, дорогие друзья! С вами Владимир. Поздоровайся. Вот я забрался на такую вышку. Там вон еще какая-то вышка есть. Я на нее уже забирался. Сейчас будем слезать. Слезли. Куда дальше собираемся? Не знаю, пойдем в ту сторону. Процедовать дальше, что у нас находится дальше. Лес, конечно, тут большой. На берегу Волги. Туда идем? Да, вперед. Мы вот тут пониже маленько спустились. Там какая-то лавочка. Во, тут какая-то лавочка, видишь? Тут светло. Че? Пляж. Вот покажи, вон там остров видно. Видно будет на камере, нет? Видите, друзья, остров? Вот. Мы планируем туда поплыть. Съездим. Но не сейчас, будет чуть позже. Тоже видео снимем. А вон там людишки идут. Сейчас купаться еще рано. Остановимся Пошли. и будем заниматься альпинистским делом. О, Данилка все хочет, чтобы я его заснял. Вот, ну давайте, ребят, сейчас мы найдем место и включимся. Вот, ребят, подошли к такому интересному месту. будем перелазить. Нам перебраться бы на ту сторону, и вот попалось нам такое дерево. В котором я буду сидеть. Ну давай, пробуй. Смотри, не шваркнись только. Да, тут страшно, тут высоко. Мы будем ползти. Высоко. Ой. Жестко, конечно. Далеко. Метров 10 точно есть. Ага. Давай, давай. Дерево ставить. Ничего страшного. Ой, видишь, опасное место. Здесь пауза, духи. Боже, как такое? Не шатай дерево. Да я не шатаю, ты шатаешь. Ага, я почти добрался. Тут снизу тропиночка такая. Ну, можно было, конечно, просто спуститься и здесь подняться. Но мы легких путей не ищем. Сейчас позднее интересное видео будет. Конечно. О, Данилка пролез.
Ну да. А ты перешел. Как обычно. Ну давайте, ребята, продолжаем дальше путь. Мы продолжаем. Вот Вова перелазит через эту... Ну, он уже перелез, в принципе. Давай пробуй обратно еще. Вот я перебрался кое-как сюда наверх. Теперь очередь Данилкина. Я ему завязал веревку. Он лезет. Гора довольно-таки крутая. Смотрю, у него хорошо получается. Держись. Перелез. Все. Надо покруче обратно. Ага. Друзья, мы продолжаем. Вот мы маленько попили. Вот мы решили маленько с арбалета пострелять. Решили вам показать, как я стреляю и как Вова стреляет. О. Да ведь? Ага. Не потерять бы. Глядь. Жарко, очень душно. Да, сегодня, конечно, тепленькая погода. Вообще все на свете у меня чешется. Нереально вообще холод. Ой, тепло. Ну что, я собрал, я готов. Вот такой у нас арбалет. Вова сам его сделал своими руками. За недельку он сделал этот арбалет. Сейчас попробуем самодельными стрелами пострелять. Первый заряд. Это тоже Вова сам делал стрелу. У нас есть, которую мы еще купили. Сейчас будем стрелять. Куда будешь стрелять? А вот в доску пойдем посмотрим. Сейчас будем вот отсюда прям стрелять. Вот на те доски вот снимайте, да, вот эти. Этот забор. Давайте приблизим. Готов? Да. Есть. Не видно на камере, конечно. Спустись, посмотри, как воткнулась стрела. Сейчас видите, где стрела. Вот наша стрела прилетела. Вытащили. Несем обратно. Давайте сейчас кинем к нему. Кидаем. Продолжаем. Сейчас буду я пробовать стрелять с арбалета в те досечки, которые у нас получилось попасть. Да? Конечно. Готов? Готов. Иди вот на это место. Помни про пальцы. Сейчас будем снайпером. Есть. Я ее даже вижу. Да, круто. У нас, к сожалению, садится зарядка. Мы сейчас доснимаем. Как будет 1%, прекращаем.
Потому что сядет, может это видео удалиться, которое мы сейчас снимаем. Кстати, самодельные стрелы стреляют лучше, чем покупные. Китайцы. Точно. Даже по звуку можно определить то, что они хуже. С самодельных стрел идет мощный звук. Ну ты же сам делал, все продумывал. Ну да, мощный. А с этих как-то не знаю. Это неудобно. Вот, они даже не втыкаются в дерево. Они не поточены. И они слабо стреляют. Да Спускаемся. пускай пока лежит, Даня. Что ты будешь каждый раз бегать? Ну ладно, тогда. Надо Пос- просто запомнить, сколько стрел мы выстрелили. Сейчас будет второй. Вот это и есть самодельный, который. Ну а дайте я вам покажу, как китайская стрела Она не взлетела. воткнулась, Даня. Как китайская стрела стрельнула. И как самодельная. Вот. Сейчас Данил, подожди. посмотрите. Стой там. Стой. Если что, будете знать. Если вы будете покупать арбалет. Ну, самодельная стрела. Одна не воткнулась, конечно. Ну, смотрите. Воткнулась. Самодельная одна. А интересно, где покупные? Где покупная стрела? Какую потерял, Данил? Покупную. Какую? Китайскую. Она где-то с правой стороны. Вот здесь, смотри, под ногами где-то здесь. Смотрим под ногами. Ты ее сам-то нашел? Чем покупных мы можем сами сделать самодельных, они лучше втыкаются, чем покупать. Конечно. Что ты спрашиваешь? Ну, друзья, сейчас я стрельну. Будем видео заканчивать. Так что уже восклицательный знак. Сейчас я быстренько стрельну. Главное, чтобы зарядка не села. Вов, давай скорее заряжай. Готов. Держи. Ну давай, снайпер. Снайпер готов. Подожди, сейчас я вот так ракурс возьму. Пальцы не забывай. Подожди. Опа, вот так вот. Ну давай. Опа. Есть, Ваня. есть такое дело. Сейчас покажем, воткнулся да или нет. И до свидания. Сейчас я Ладно, давайте я вам покажу, что она воткнулась. Быстренько. О! Чик. Ну что, пойдем смотреть. К сожалению, она воткнулась. Хорошо, отлично. Ну это пора заканчивать. Всем пока.